Девушка на высоких каблуках из стороны в сторону мерила комнату. Комнатка была маленькая, и здесь было столько всего напихано. Сразу было заметно, что здесь живут довольно долго и пытаются использовать каждый сантиметр пространства. Лариса экспрессивно взмахнула руками и тут же задела книжную полку. Боль пронзила пальцы. Лариса схватилась другой рукой за поврежденную ладонь, прижала ее к себе. С еще большей злобой девушка посмотрела на своего мужа. «Доволен? Да мы здесь вообще ничего не можем сделать для себя. Я миллион раз тебе говорила, что надо уезжать, но ты никого не слушаешь. Устроился у мамки на шее и все, довольный!» – закричала Лариса. Ее аж трясло от злобы. Молодая девушка стояла прямо напротив зеркала, но на себя не смотрела. Она знала, что Вова обязательно воспользуется своими уловками. Будет говорить, что она некрасивая, когда злится, чтобы ей стало стыдно, и она привела себя в порядок. Достучаться до него, а не выслушать очередные манипуляции. Вова сидел на диване, устало смотрел на жену. Она уже надоела ему сегодня со своими истериками, куда опять переезжать. Зачем вообще тратить деньги на съемную квартиру, если он может жить в собственной комнате? Да мы даже любовью не можем нормально заняться, потому что в соседней комнате твоя мать храпит. Ты надоел мне со своей детской позицией. Пора взрослеть. Зачем тогда вообще женился, если хочешь оставаться рядом с мамочкой? Снова закричала Лариса. Она вдруг замерла. Вова, который все это время был расслаблен, теперь тоже напрягся и пытался отследить взгляд жены. Глаза ее смотрели ровно в ту сторону, куда бы он совершенно не хотел. Лариса, схватив куртку, ловким движением вытащила из кармана билеты, и не успел Вова подскочить, как Лариса уже разорвала их пополам. Она сложила разорванные куски, разорвала еще пополам. Скоро на полу оказалась куча мелких обрывков. Это был билет в его счастливые каникулы. Он уволился с работы и хотел, чтобы это было можно отпраздновать. Видите ли, Владимир считал, что после нескольких недель отгула можно легко устроиться на другую работу, более высокооплачиваемую. Но никаких подтверждений его слов не было. «Ну и дура! У меня еще электронный билет есть, так что как раз защита от таких истеричек, как ты!» – рявкнул Вова. «Ты обещал мне съехать, говорил, что мы будем снимать квартиру, жить отдельно. Ты говорил, что будешь работать, а в итоге работаю только я успеваю отдавать твоей матери деньги за коммуналку и готовку. Только почему-то мне за готовку никто не платит, а продукты я покупаю на всех. У меня даже на собственные трусы денег нет!» – закричала Лариса. Вова встал, вышел в коридор. Лариса тут же вылетела за ним. Но пожилая женщина, которая выглядела лет на 5-7 моложе своего возраста, вышла в коридор. Она скрестила руки на груди, теперь смотрела на молодых, которые ругались из-за сущего пустяка. «А ну, прекратите орать! У меня от вас уже голова раскалывается! Оставьте его в покое! Взрослый мальчик сам решит, куда ему ехать!» – сказала Данна Тарасовна. «А вы всегда его поддерживаете. Из-за вас он останется без семьи», – парировала Лариса. «Ой, да мне вообще наплевать. Здесь таких, как ты, была сотня косая. Так что не ты, так другую приведет». «В папашу пошел. Такой же приживалка. Все на шее сидел», – сказала Данна. Она ушла в комнату. Вова, который так и не понял, поддерживает его мать или нет, стал собирать вещи, пока Лариса продолжала кричать. Она и сама не хотела кричать. Все можно спокойно решить разговором, но он настолько часто игнорировал ее слова, что уже не выдерживала. Девушка просто не знала, как до него достучаться, кроме крика. Прошел час. Вову как ветром сдуло. Он забрал вещи, телефон, где был электронный билет, и все-таки решил с друзьями уехать на море, чтобы там как следует отдохнуть. А еще он планировал подцепить там какую-нибудь деваху, чтобы оторваться на полную катушку и позабыть о дебильном решении жениться. «Ах так? Ну ничего, я тебе покажу», – сказала Лариса. Она достала чемодан, сложила туда вообще все свои вещи и вылетела из квартиры под торжествующие возгласы Данны Тарасовны. Лариса кинула чемоданы в свою маленькую машинку, села за руль и поехала туда, где ее всегда готовы были принять.
Она остановилась возле многоэтажного дома, поднялась на нужный этаж и постучала. Эдик открыл дверь. Лариса, не говоря ни слова, приобняла его за талию, жадно впилась в его губы. Он ответил ей на поцелуй, хотя она допускала мысль, что он может ее оттолкнуть. Через несколько минут они уже были в постели и наслаждались друг другом. Когда оба были удовлетворены, Лариса лежала на постели, смотрела в белый потолок. Она отражалась в молочном глянцевом полотне, и даже в таком отражении она казалась себе красивой. Эдик нежно водил перышком по ее телу, она наслаждалась прикосновением и просто думала о том, что совершила гигантскую ошибку. Переспала с бывшим от злости, хотя можно подумать, что Вова не найдет там себе какую-нибудь девку. Он вообще не отличается верностью, разве можно было от него этого ждать? Что, расстроил тебя твой муж? А я всегда говорил, что брак для недалеких. Зачем женилась? Жила бы себе с ним, сейчас спокойно бы съехала, и все. «Финита ля комедия», – с ухмылкой сказал Эдуард. «Эдик, ты не понимаешь. Нам с раннего детства вкручивают в голову, что единственный путь женщины – это замуж выйти. Что это единственный способ почувствовать счастье, понимаешь? А потом мы выходим замуж, и наступает прозрение. У кого-то сразу, а у кого-то спустя несколько детей». «Там нет никакого счастья, Эдик, только бесконечное обслуживание», – сказала Лариса. Эдик рассмеялся. Он то же самое говорил ей, когда она еще не вышла замуж. Собственно, они тогда и расстались из-за того, что Лариса захотела семью, иметь штамп в паспорте, который ничего не менял. Девушка помнила его слова, поэтому особо не реагировала на то, что он теперь смеялся над ней. Пусть смеется, это была не ее проблема. «Оставайся, я тебя гнать не буду. Быт пополам, работа пополам. На все бытовые нужды раз в месяц скидываемся, остальные деньги каждый тратит как захочет. Все, на этом мои условия подошли к концу», – сказал Эдуард. «Отличные условия. Где поставить галочку?» – сказала она и рассмеялась. Эдик посмотрел на нее с улыбкой. Он ее не любил. У мужчины вообще сложилось впечатление, что он никого никогда не любил. Но была у него в душе какая-то непреодолимая нежность по отношению к ней. Какая-то она была особенная для него. Эдуард не мог описать своих чувств к ней, да особо и не пытался. Они пили кофе на балконе, смеялись, обсуждали, как она будет подавать на развод и как вся эта история может затянуться на несколько долгих месяцев. К слову, Вова так ни разу и не позвонил с того момента, как уехал. Зато Дана Тарасовна наверняка звонила ему и говорила, что женушка его собрала вещи и свалила из квартиры. Лариса вообще не осуждала его мать. Она прекрасно понимала женщину, которая просто хотела спокойно жить в своей квартире без безалаберного сыночка, без его невесты, а затем жены. Так что уход Ларисы наверняка облегчит жизнь Дане. Через пару недель девушка решила забрать оставшиеся вещи. Когда она наконец-то разложила чемодан, то обнаружила, что не взяла то многое, что ей было нужно. Лариса стояла возле двери квартиры, где жила с мужем. Раньше ей казалось, что вот за этой дверью скрывается счастье. Теперь она понимала, как сильно ошибалась. «Явилась. И где ты была? Нам поговорить надо, ты трубки не берешь», – отрезал Владимир, когда открыл дверь. Он не поздоровался, не дал ей сказать ни слова, еще и соврал в очередной раз, что звонил ей, хотя даже простого сообщения не написал. «Тебя вообще волновать не должно, где я была, и покажи мне со своего телефона хоть один исходящий в мою сторону. Зато я уверена, там полно звонков твоим бывшим», – парировала Лариса. Вова ничего показывать не стал, видимо, заранее не почистил телефон. Они точно друг друга стоили. Лариса стала собирать оставшиеся вещи, которых было не так уж много. «Мать орёт на меня каждый день. Я уже устал. Давай мы с тобой правда помиримся. Да съедем на квартиру. Как ты на это смотришь?» – спросил Вова. «А, вот как мы заговорили!» – воскликнула Лариса, всплеснув руками. «Да ладно тебе, ёрничай! Мы же с тобой супруги, должны вместе решать проблемы», – сказал Владимир.
Лариса расхохоталась в полный голос. Она месяцами долбила его, как дятел, чтобы до него наконец-то дошло. Но он, видите ли, понял всю серьезность ситуации только сейчас. Когда Ларисе было плохо, ему все равно. А вот когда ему самому стало неуютно, тогда и мысли о переезде закрались в его мудрую голову. «Чего ты ржешь? Я тебе говорю, что ты наконец-то своего добилась. Сожрала мне мозги. Где ты там сейчас живешь? Ты же снимаешь, к тебе и поедем», – сказал Вова. «А, вот в чем проблема. Ты решил, что я снимаю квартиру, а значит, тебе в очередной раз ничего не придется делать? Интересный ты товарищ», – сказала Лариса. Они так возмущались друг другом, что даже не заметили, как женщина вошла в коридор и теперь стояла в их дверном проеме. Она опять скрестила руки на груди. Это было уже привычное движение. «Ну как же вы задолбали орать! Пошли вон отсюда оба! Здесь жить вы не будете, это уж точно! А тебя, — сказала Дана Тарасовна, указывая на сына пальцем, — я вообще из квартиры выпишу! Хватит с меня здесь твоих девок! Расскажи лучше жене, сколько ты сюда перетаскал, пока она отсутствовала! Вот уж и правда сладкая парочка, баран да Ярочка!» Лариса посмотрела на своего мужа тем самым скептическим взглядом, который всегда его раздражал. Девушка хмыкнула, вышла сначала в коридор, извинившись перед женщиной, а затем вышла из квартиры. Мать разбиралась со своим сыном так громко, что было слышно даже в подъезде через закрытую дверь. У Ларисы сложилось ощущение, что она сейчас поступает правильно. Да, стыдно было разводиться, но этот стыд был навязан ей матерью. Лариса снова приехала к своему бывшему, разложила вещи, решила приготовить ужин. Она снова полюбила готовить, когда никто не стоит над душой и не диктует, что она должна делать ежедневно по нескольку раз. Все наконец-то встало на свои места. Может, все из-за того, что ее здесь никто не держит? А может, просто из-за того, что она наконец-то оказалась вдали от Владимира? Глупая была затея жениться. Лариса твердо уверена, что они оба пожалели о том, что когда-то сказали друг другу «да». Шли дни. Лариса, которая уже привыкла к новому распорядку, вдруг окунулась в уныние. Если бы они с мужем разделили быт, финансы, каждый занимался бы своим делом, то наверняка их брак просуществовал бы гораздо дольше. Ее точно не устраивала ситуация, когда муж работает и лежит на диване. А она, в свою очередь, работает, занимается бытом, готовкой, таскает продукты, еще успевает заниматься всеми коммунальными вопросами. Но какая-то у нее была неприятная тоска по тому времени, когда они с Вовой жили легко и беззаботно. «Чего ты опять задумалась?» – спросил Эдик. «Ладно, нам поговорить с тобой надо». Ларисе это сразу не понравилось. Она посмотрела на Эдуарда, и тот низко опустил голову. «Слушай, нам с тобой надо, наверное, разъехаться», – сказал Эдик. В его словах не было никакой уверенности. Лариса посмотрела на своего бывшего и не могла понять, с чего вдруг он передумал. Ей казалось, что они хорошо живут вместе. Самый настоящий удачный симбиоз. Но теперь его грустное лицо явно говорило об обратном. «Эдик, если что не так, ты скажи. Ты же знаешь, что я гибкий человек в этом плане. Нет, если надо, я без проблем съеду, но мне нужно немного времени, чтобы найти квартиру. Просто я хочу знать причину. Чем я тебя обидела?» – сказала Лариса. Эдуард отрицательно покачал головой. «Ты меня ничем не обидела. А вот девушка моя – да», – сказал Эдик, откинувшись на спинку стула. «Мы с тобой живем вместе уже недели 2, а у тебя все это время была девушка?» – спросила Лариса. «Мы с ней расстались недели 4 назад, может, немного меньше. Так что я никому не изменял, ты меня прекрасно знаешь. Нет у меня никакой великой любви. Только она пришла ко мне с тестом на беременность, сроки все один в один подходят», – сказал Эдуард. «Нет у меня великой любви. Только она пришла ко мне с тестом на беременность, сроки все один в один подходят», – сказал Эдуард. Лариса смотрела на него с сожалением. Она знала прекрасно, как он относится к браку, беременности, прочим стандартным житейским радостям, поэтому у него было такое скорбное лицо. «Я прекрасно помню, что я говорил, но я тут подумал. Мне 35 лет, Лара, 35!
У моих друзей дети уже в школу ходят, а я один сам по себе. Старость не за горами. Что я делать буду? Ты сейчас найдешь себе мужика и смотаешь через полгодика, а я опять останусь один. Не хочу», – сказал Эдуард. «Заводить детей только ради того, чтобы тебе стакан воды в старости подали – такая себе идея», – с сожалением в голосе произнесла Лариса. Она села рядом со своим бывшим, взяла его за руку. Он посмотрел на нее, криво ухмыльнулся. Лариса его процитировала. Это почему-то его развеселило. «Выходит, что я балабол», – сказал Эдуард и рассмеялся. Лариса тоже рассмеялась, но Эдик тут же стал таким же грустным, как и несколько минут назад. Вряд ли его можно было развеселить. «В общем, хочу сделать ей предложение. Жить как семья. Тем более, что она вроде адекватная девушка, все понимает. С ребенком будет тяжело, но это же продолжение рода, тем более один не буду. Я же не твой муж, у меня мозгов хватит семью сохранить, а не превращаться в квашню», – сказал Эдуард. «Ладно, ты особо не переживай», – сказала она с улыбкой. «Да как тут не переживать?» – спросил Эдик. «А, кстати, я тут в аптеку ходил за тестами на беременность, проверить все. Видел твоего бывшего. Он на меня смотрел, как на призрака, аж побелел весь». «Конечно, наверняка догадался, что я у тебя. Его мать из дома выставила, он теперь по друзьям ошивается», – сказала Лариса с нескрываемым презрением. «До сих пор не верится, что я такого тряпичного мужика выбрала». Они проговорили весь вечер. Эдуард помог ей найти квартиру. Лариса переехала буквально в считанные дни, и в тот же день, как она съехала, Эдуард вызвал полный клининг. Теперь в чистую квартиру он заедет уже со своей будущей женой. С одной стороны, Лариса была рада, что у Эдика будет семья. Но с другой стороны, она прекрасно знала его как человека. Не найдет он счастья в семейной жизни, и очень скоро вся эта идея превратится в каторгу. Лариса училась жить одна. Оказалось, что это далеко не так страшно, как все это время ей втирали окружающие. Готовила, когда хотела, убирала, когда было желание, работала, тратила на себя все, что заработала. Более того, оказалось, что если живешь самостоятельно, то денег у тебя многократно больше. Какая-то странная иллюзия от старших женщин. Мол, будешь жить с мужчиной, будет проще. Вот только лично для Ларисы все оказалось совсем наоборот. Конечно, если она кому-нибудь расскажет, то из каждого утюга будут кричать, что у нее просто мужика нормального не было. Только вот Лариса уже не собиралась никого слушать. Ранним утром Лариса собиралась на работу. Она просматривала бумаги, пока спускалась по лестнице одной рукой, крепко держась за перила. Каблучки звонко стучали по ступеням. Когда она спустилась и вышла к машине, то не успела ее открыть. Вова стоял с огромным букетом цветов, смотря на нее щенячьими глазами. «Интересное кино», – сказала Лариса с полуулыбкой. Она не могла скрыть на своем лице того, что совершенно не ожидала его увидеть, но и не могла скрыть, что особо не рада ему. Вова выглядел таким виноватым, таким несчастным, словно у него весь мир сейчас рушится. «И чего ты хочешь?» – спросила Лариса, наблюдая за поведением пока еще мужа. Развод они так и не оформили. «Лара, знаю, что ты беременна», – сказал Вова, и теперь лицо стало серьезнее. Он как будто бы приступил к той части разговора, которую планировал с самого начала, но боялся озвучить. Лариса еще больше удивилась таким выводом, но она тут же вспомнила, как Вова видел Эдика. Видимо, он сделал такие глупые выводы, исходя из собственных страхов. «И что ты хочешь? Чтобы я вернулась в семью, и мы растили ребенка вместе?» – с улыбкой спросила Лариса. Она прекрасно знала безответственность Владимира. Он никогда на такой поступок бы не решился, поэтому такие перемены в нем вызвали у нее веселую улыбку. «Нет, нет, что ты! Я хочу, чтобы ты сделала аборт. Ну, понимаешь, я не потяну еще алименты, особенно если выяснится, что ребенок от меня. Мы в браке, ребенка автоматом на меня запишут, а развод мне из-за твоего положения не дадут», – грубо отрезал Вова, но тут же опять принял виноватое выражение. Лариса закатила глаза. Он пришел сюда с букетом только для того, чтобы она сделала аборт.
Собственно, ничего удивительного, учитывая характер Вовы. «Акстись, Вова! Я не беременна, можешь дальше скакать по своим девкам, и я уверена, одна из них точно залетит рано или поздно», сказала Лариса, едва сдерживая усмешку. «Так что давай так, послезавтра на развод, через месяц забудем друг друга, как страшный сон». Вова стоял словно громом пораженный. Теперь его внешний вид, учитывая обстоятельства, выглядел больше позорно, чем адекватно. Лариса рассмеялась в полный голос, увидев в его глазах недоумение. «У Эдика просто девушка беременная. Я здесь вообще никаким боком, так что можешь не бояться», – сказала Лариса. «А ты можешь при мне сделать тест, чтобы я был точно уверен?» – спросил Вова. Лариса расхохоталась еще громче, как будто она была кукла, которая должна была плясать под его дудку. Она села в машину и уехала на работу, полдня вспоминая эту глупую ситуацию. Девушка была по-настоящему счастлива, занимаясь собой, самореализацией, любимым делом. Через месяц их развели. Лариса продолжала жить одна, пока не планировала заводить отношения. А Вова буквально через несколько месяцев привел домой новую девушку, рассказывая матери, что это его очередная будущая жена. Эдик пытался строить семейную жизнь со своей девушкой, но уже понимал, что лично для него счастья в этом не так много. Но когда родился малыш, он по-другому взглянул и на жену, и на семью. Эдик потом ни разу не пожалел, что решился на такой шаг, поскольку никогда прежде не чувствовал себя настолько счастливым.